что я приехал на озеро Сухна. Это главная дорога перед озером. Давайте перейдем дорогу и войдем на территорию озера. Осторожно. Нам нужно быть осторожно. Мы на территории озера. Вот. Здесь написано все то, что можно делать. Есть место для шопинга, есть паб, где можно пить алкоголь, есть ресторан, фастфуд, можно купить мороженое детям, есть парк аттракционов и можно кататься на лодках. Но сейчас невозможно, в общем, можно кататься. Это озеро было закрыто больше 2 месяцев. И его открыли когда? Где-то на последней неделе. Поэтому здесь написано, что по воскресеньям пока озеро будет закрыто. Мы начнем свой тур. Здесь есть маленькие рестораны, или как русские говорят, ресторанчики. Смешное слово. Здесь можно купить сувениры. Вот. Это популярные перекусы. फास्ट फूड नहीं भैया थैंक यू это ресторан и паб. Вот, это парк аттракционов. Это не очень большой парк, но для детей достаточно хороший парк, да? Как вы думаете? Меня эта часть территории озера не интересует. Я здесь приезжаю, я здесь прихожу, чтобы быть в природу. Вот. Какое красивое озеро. И как я вам сказал, что это озеро было закрыто больше 2 месяцев, поэтому правительство пока не разрешило кататься на лодках или лодках. Я не уверен в ударении. Но в обычные дни до пандемии, или я надеюсь, что через несколько месяцев будет разрешено наслаждаться. Время у меня в Чандигарде 5 вечера. Вечер еще наступает, поэтому народа пока мало. Это один вход на озеро. Есть 3 входа на территорию озера. Один вход находится в штате Харьяна. В северо-индийском штате Харьяна. Вот, посмотрите. Я вам спешу рассказать, что горы, которые вы видите, те горы называются Шивалик. Они часть могучих гор Гималая. И между озером и горами Гималая есть лес. Вы знаете, что я
Nu gadieta liet citire nazat zablu dilsa vlisu. E minia spasili Parnese army. Вот, что здесь написано. Чандигарh. Город спокойствия. Это правда. Это действительно правда. Город спокойствия, город красивый. Это место посещают люди со своими семьями, друзьями, парнями или девушками. Это еще один вход. На этой экскурсии я вам покажу не только озеро, но и скульптуры. Я не знаю, что показывают эти скульптуры, но я не местный житель этого города. Поэтому, наверное, никогда не буду знать. Дует приятный ветерок. А что здесь написано? Здесь это просьба, и она написана на 3 языках: английском, хинди и панджаби. Панджаби это язык североиндийского штата Панджаб. Вот. Здесь написано, что нельзя кормить перелетных птиц. Растут пальмы. Чувствуется, что мы находимся на каком-то курорте. Посмотрите. Это потрясающая красота. Мне нужна вот такая природа. Сейчас в городе Чандигарh проходит лето, поэтому цветы растут. Там была полиция. Наверное, они штрафуют тех, кто не носит маски. Так как это озеро открыли через 2,5 месяца, обязательно носить маски. И полиция строго штрафует, если тех, кто в маске нет. У кого маски нет, извините. Когда я снимаю видео и говорю на русском, бывая на улице, outdoors, я иногда забываю правила грамматики, так как я не говорю на русском ежедневно. Здесь можно заниматься йогой. Здесь можно просто гулять. Можно просто сидеть здесь и смотреть на большое озеро. И, конечно, горы. А вы видите одно интересное дерево? Вы знаете, что для всех это какое-то большое дерево, но для меня как романтик. Дайте минутку, пожалуйста.
Вот. Романтик внутри меня считает, что это дерево старается целовать озеро. Но пока оно не может. Вот это красота. Это такое зеленое место. Птицы поют. Вот. Я сейчас стою под деревом. Какое большое, огромное дерево. И там что-то написано. Это дерево называется People. Вот. Я надеюсь, что скоро это дерево и вода озера поцелуются. У меня просто нет слов, чтобы описать эту красоту. Я очень люблю это место. Мы продолжаем. Вот там что-нибудь написано. О, это написано на панджабском языке. Я исправляю себя. Здесь что-то написано. Я не знаю. Я не знаю этот язык. Моя мама и моя бабушка общаются на этом языке. Блин. Вот. Здесь написано на английском. И английский я знаю. Здесь написано, это просьба. Правительство просит людей, чтобы не выбрасывать мусор на воду озера. Да, я забыл это вам сказать раньше, что нельзя плавать, нельзя купаться, нельзя выбрасывать мусор на воду этого озера. Я не знаю, как называется то, на котором я сейчас хожу. Я вижу камни. Вот. Потрясающее место. Прекрасное просто. Вода с ветром куда-то идет. Видно ли это вам? Я сейчас гуляю на том направлении, где ветер дует прямо в лицо. Просто вы можете часами торчать здесь.
Вот. Парень бегает. Вот здесь написано на हिंदी. सुखना झील पर जब भी आएँ मीठी यादें साथ ले जाएं. Это значит, можно перевести так. Когда вы приходите на озеро Сухна, возвращайтесь с хорошими, отличными впечатлениями. Вау. Вау, вау, вау. Я даже не знаю, что еще говорить. Я надеюсь, что вы наслаждаетесь этим видеотуром. Здесь вы можете видеть многих, кто хочет фотографироваться. И можно задуматься, что индийские люди очень любят фотографироваться. И это правда. Кто бы не фотографировался, бывая в этом месте. Вот. Здесь написано на हिंदी. सुखना झील की शान बढ़ाएं, कूड़ा करकट दूर हटाएं. Это можно перевести как «Не выбрасывать мусор на озеро». Вот. Аристократическая пальма. Вот. Вы замечаете эту красоту? Люди здесь гуляют, люди здесь бегают. Собаки. Public conveniences значит, что здесь туалеты есть. Для мужчин и женщин. Вот. Посмотрите. Я могу часами гулять здесь. У меня к вам один вопрос. Как вы думаете, почему нужно ходить в спортзал, если у вас есть такие места, такие красивые места? Вот. Вот здесь написано, как я вам сказал раньше,
Kupatsa, plavat i vibrasivat musar na ozera sukhna. Ну, нельзя. Извините, я не знаю, что я сказал. Нельзя купаться, плавать и выбрасывать мусор в озеро. Будет штрафовать 500 рублей. Рупий и рубль один к одному, поэтому 500 рупий это как 500 рублей. Что это такое? Я знаю, но я вам покажу. Это галерея. Галерея озера. Вот. Вау. Я вижу еще одну скульптуру. Вот. Что это значит? Я не знаю. Это какая-то дорога. Посмотрите. Это все был лесом. Это все был частью леса. Это правильнее. Я бы никогда не ходил в спортзал, если бы Чандигарh был моим родным городом. Я бы каждый день сюда приходил, чтобы гулять, чтобы заботиться о своем здоровье, чтобы радоваться своим глазам каждый день. Кто бы не хотел гулять здесь. Вау, я очень люблю это место. Так что я показал вам все. Разрешайте мне закончиться этот видеотур. Если вам понравилось сегодняшнее видео, обязательно подпишитесь на мой канал. И увидимся с вами в следующих выпусках. Цветы. Я не знаю, как они называются. Так что всем спасибо за просмотр. Огромное спасибо всем тем, кто досмотрел до конца. Берегите себя, будьте осторожны, правильно носите маски. И скоро увидимся в следующих выпусках. Пока-пока.